попробую на углях так вот. Только приглушить. Такой медленный. И как он медленно сразу становится, да? Красиво. Как искусственно. Красиво. Ну, То есть такими выводами, язычками. И стекло чистое. и вот так он будет потихоньку догорать, да? Да, да, да. Ну, понятно. То есть оттуда будет подаваться кислород Мгм. через отверстие, а здесь он будет вот так вот потихонечку тлеть. Можно чуть-чуть приоткрыть вот он. Мгм. Такими тоненькими струечками будет раз. Ну, любой режим безопасный. Да. Все. Так, вот они. Просто регулировочку прикроем одну. Вот единственное, что вот она будет коптиться при такой вот медленной Если полностью подкапчивать, закрыта, да. Можно чуть-чуть приоткрыть, она сразу же разгорает. Ну, тут Мгм. она классно регулируется вообще. Ну, В принципе, нормально. для стальной печки очень. Обычно чугуняка так. На максимум открываете. Мгм. Сейчас разгорится все это. А так стекло часто придется чистить, нет? Смотря как, Мыть. то есть, ну, по степени. То есть, как, чем чаще будете закрывать поддувало Мгм. и на медленном горении. Ну, во Тем всяком чаще. случае, за один раз оно не закапчивает.